Сказали очень много красивых, хороших и добрых слов. И я присоединяюсь, сказали, что нельзя долго разговаривать, поэтому я говорить долго не буду. Значит, сейчас стихов я почти не пишу. Я перешла вот на такую. Боже мой. Значит, у вас студия очень сплоченная, очень хорошая, и я хочу, чтобы в ней царил дух добра, успеха, удачи, вдохновения, творчества, всего-всего-всего. И вот это Алена, которая будет охранять вашу студию. А можно я ударю на другим концом покажу? Вдохновение всего-всего-всего самого лучшего. Вы такой сплоченный коллектив, сколько лет мы приезжаем с радостью, удовольствием, просто как Миша сказал, как домой. Продрогшим в парке, сумрачном и мглистом, где в бурых травах копошится дождь, брожу часами, втаптывая в листья рифленый след резиновых подошв, ступаю через лужи осторожно и вязну в черноземном киселе, шучу сама с собою, вот возможность реальный след оставить на земле. Увядший парк — невзрачная картина, но все же душу трогает до слез согнувшаяся голая рябина и жухлых ягод сморщенная гроздь. Печаль и грусть дождем омоет осень. Что делать? Не воротишь время вспять. И белая зима влетает в косы еще одну серебряную прядь. Еще. И кленовых сережек, и счастья, легких платьиц, и узких лодыжек, и тонких запястьй, поцелуев, гитарных бренчаний, песен и смеха, шепотка из ночных подворотен, игулкого эхо, время нежной прохлады, цветущих душистых аллеях, и оживших скворешек, и пахнущих краской скамеек, стариков и старушек, застывших подобием мумий, и наивности юной, и мудрых, и горьких раздумий. Постучат каблучки, перекликнется эхо дворами, растворится луна в переплете белеющей рамы, вспыхнут солнечным золотом новых домов витражи, и родится дитя. Так по кругу вращается жизнь. Спасибо.